Здравствуйте, в студии Вестника Кавказа Гия Саралидзе, и мы начинаем в новом 2012 году серию программ о футболе. Как всегда, мы встречаемся с вами на Вестнике Кавказа и обсуждаем главные события в мире футбола, которые произошли на прошедшей неделе или которые предстоят нам. Сейчас такое затишье на российских футбольных полях, зато в Европе происходят всякие интересные события. Ну и вокруг нашего футбола, наших футболистов, судей, тренеров и так далее происходит очень много всяких событий, которые, конечно же, хотелось бы с вами обсудить. Сегодня мне хотелось бы поговорить о главном футболисте российских просторов Андрее Аршавине. Почему я говорю главном футболисте? Потому что по опросу в ЦИОМ уже 4-й год подряд Аршавин становится главным лучшим спортсменом нашей страны. Ну, знаете, то, что Аршавин, безусловно, одна из фигур, о которой очень много говорят, это безусловно. Наверное, это и сказывается на опросе россиян, многие из которых, наверное, вообще за спортом не следят и просто отмечают Аршавина в опросах как человек, который просто со знакомой фамилией. По-другому я, честно говоря, вот прокомментировать то, что произошло, не могу. Потому что на протяжении уже последних, как минимум 2 лет Андрей Аршавин испытывает очень серьезные проблемы как с игровыми кондициями, так и в общении с тренером, с Арсеном Венгером, с которым у него вначале были очень неплохие отношения. Не очень его любят и болельщики Арсенала, потому что считают, что он недостаточно много делает для команды. С партнерами возникают проблемы и перепалки. Все время ходят слухи о том, что Аршавин уходит из Арсенала, то ли не уходит, то ли возвращается в Россию, то ли не возвращается. Ну, в общем, сказать, что у этого футболиста нет проблем, это очень сильно покривить душой. С другой стороны, если говорят о том, что это лучший спортсмен, значит, есть какие-то достижения. По большому счету, из достижений футбольных у Аршавина одно. Это выход за прошедший год. Это выход со сборной России в финальную часть чемпионата Европы. Конечно же, немало, но сказать, что Аршавин для этого сделал очень много, я бы такого не сказал. Все-таки в составе сборной России были футболисты, которые действительно заслужили, наверное, и больших лавров. Это если говорить только про футболистов. Но, честно говоря, спортсменов, которые для страны сделали много, выигрывали чемпионаты мира, приносили зачетные очки и места на Олимпиаде, которая предстоит в Лондоне в этом году, и так далее, и так далее. Но их очень много. И вот в этот опросник в итоге попала только Ольга Зайцева, наверное, биатлонистка, потому что, говорить там о Емельяненко, Федоре Емельяненко трудно, этот год был не самый лучший, он на 2-м месте, кстати, после Аршавина, также по 4% набрали Емельяненко, Зайцева, и вот, о ужас, Валуев, который вообще уже не выступает и вообще действующим спортсменом не является. Является действующим депутатом Государственной Думы. За какие такие заслуги тоже для меня большая загадка. Ну да ладно, это не о спорте и не о футболе. В общем, сказать, что Аршавин наше все, я бы этого не сделал и не сказал. И если говорить о футболистах, именно российских футболистов, которые стоило бы ответить, мне кажется, что заслужил этого, безусловно, Малафеев, голкипер «Зенита» и сборной России. Очень непростой год у этого человека был, и он по-разному для него складывался, но этот футболист, этот голкипер и человек проявил себя вот во всех лучших своих качествах и очень достойно провел этот сезон, особенно концовку, просто вытащил «Зенит», можно сказать, в часть плей-офф Лиги Чемпионов. И, не знаю, я не скажу, что он абсолютно лучший футболист этого года в России, но то, что он заслужил того, чтобы его отметили, это безусловно. Тем более, что на него выпало очень много испытаний, в том числе и оскорбления, которые совершенно с неожиданной стороны получил Малафеев от моих коллег, спортивных журналистов. Было, на мой взгляд, очень подло, очень некрасиво. И здесь Малафеев проявил себя человеком и настоящим мужчиной, с моей точки зрения. Поэтому я считаю, что никак не Аршавин главный спортсмен этого года.
сейчас я вообще про спортсменов не говорю, я говорю именно о футболистах, если говорить о футболистах. Вот. Но так как Аршавина назвали абсолютным лучшим спортсменом этого года, я вот выдвигаю свою версию как раз из футбольной части. А говорить о лучшем спортсмене, ну, наверное, не в рамках футбольной программы, но у нас были замечательные достижения и гандболисток, и баскетболистов, и легкоатлеток прекрасных наших. Поэтому, ну, выбор-то есть. И, наверное, сейчас бессмысленно этим заниматься в футбольной программе. Может быть, мы проведем опрос на нашем сайте отдельно, да, о спортсменах, которые вам запомнились в прошлом году. Но вот мое отношение к этому опросу в ЦИОМ вот такое. В следующей части нашей программы я предлагаю поговорить об околофутбольных, так сказать, законодательных некоторых инициативах, которые произошли. В частности, о том, что вводят уголовную ответственность за договорные матчи в футболе. Мне кажется, что это очень интересная тема.